Глубоко уважаемые члены сегодняшнего собрания, могу сказать, что медицинские работники и лечебные учреждения города со всеми вместе жителями города сдавали экзамен на прочность и выдержку в течение всего прошедшего времени. Система охраны здоровья оказалась в очень непростых условиях, потому что по сути своей она не рассчитана была на работу в условиях боевых действий. И поэтому нам пришлось видоизменяться, принимать решения по видам и объемам оказания помощи, решать проблемы по мере их возникновения. Хочу сказать, что ни на один день жители города Славянска не остались без медицинской помощи во время проведения АТО и после окончания АТО мы продолжаем работать. Значит, хочу сказать, что... Во время проведения боевых действий медицине города пришлось вернуться до объемов и оказания помощи на уровне военно-полевого госпиталя. Так диктовали условия, так складывались возможности наши. Сейчас в мирное время мы уже можем оказывать медицинскую помощь в соответствии с потребностями жителей города. Лечебные учреждения оказались в более выгодных условиях, чем учебные учреждения, и повреждения, которые претерпели корпуса лечебных учреждений, они, в общем-то, дают возможность нам продолжать работу. Сейчас не функционирует один единственный корпус родильного дома из-за того, что выбиты стекла, и нет возможности обеспечить в полном объеме требования санитарно-противоэпидемического благополучия в этом лечебном учреждении. Женщины сейчас на сегодняшний день рожают в родильном отделении Николаевской больницы, Славянской центральной районной больницы. По мере восстановления корпуса лечебного учреждения будет оказывать помощь в полном объеме. Женская консультация работает. С сегодняшнего дня начат ремонт кровли главного корпуса больницы имени Ленина. Вы это все видели, знаете. Повреждена крыша, выбиты некоторые окна. Стекла тоже мы начинаем уже стеклить в больнице Ленина. Хочу сказать, что по сути вступил в строй терапевтический корпус по улице Октябрьской революции городской больницы номер один. Работает терапевтическое отделение, неврологическое отделение, работает палата интенсивной терапии. Работает и отделение терапевтического отделения номер два на Машмете. Оказывается помощь и больным с заболеваниями глаз. Доктор офтальмолог вышел на работу. Детская больница сейчас уже заполняется, койки работают как и работали до войны, в общем-то, помощь оказывается деткам в полном объеме. То есть, по сути, на сегодняшний день мы оказываем, работают все лечебные учреждения, помощь оказываем в соответствии с требованиями и объемами, необходимыми для населения города. Хочу сказать, что Жизнь перед нами ставит задачи, мы пытаемся их решать. И э, очередная проблема, которая возникла на сегодняшний день перед нами это даже целая низка проблем состоит в следующем. Понимая, что люди очень многие пострадали в ходе боевых действий и пострадали их жилище, сейчас мы активизировали работу участковой службы в плане активности нашей, наших участковых сестер. Вышли мы непосредственно на участки и работаем с людьми, пациентами нашими на участках, оказывая не только медицинскую помощь, но и выясняя тот объем помощи, в котором нуждается пациент. Если требуется, допустим, психологическая помощь или помощь э, социальных работников, передаются соответствующие структуры и организации. По этапам. Экстренная помощь оказывается станцией скорой медицинской помощи на линии 7 бригад, в том числе одна работает в Светогорске. Э, амбулаторная помощь оказывается центром первичной медико-санитарной помощи, работают все 9 амбулаторий. Врачи потихоньку возвращаются, приступают к работе. Медицинские сестры тоже возвращаются, приступают к работе. И я думаю, что мы скоро выйдем уже на уровень укомплектованности кадрами до военной. Сразу же после освобождения города мы поняли, что существует очень серьезная проблема оказания не только медицинской помощи, но и возникла проблема оказания психологической помощи как таковой, потому что люди, пережив такое горе, оказались, в общем-то, один на один во многом со своими проблемами. На призывы наши о необходимости оказания психологической помощи населению откликнулись волонтеры, психологи, специалисты. И нашего университета, и харьковчане Сразу же здесь работали психологи Министерства чрезвычайных ситуаций, в чем они оказали нам большую помощь и поддержку путем организации работы мобильных групп непосредственно в микрорайона города. Сейчас, благодаря общим усилиям, нам удалось организовать, можно сказать, даже центр, Оказания психологической помощи, ну, наверное, таких пока что на сегодняшний день нет да, на Украине, к счастью, потому как нас вынудили. К этому условия, создавшиеся здесь. В этом центре работают психологи, волонтеры, пользуемся мы услугами общественных организаций, которые способны оказывать подобную помощь. И эту работу выполняют врачи, психотерапевты, штатные сотрудники Славянской психиатрической больницы, которые сейчас ведут прием в поликлиниках наших лечебных учреждений. То есть мы постарались максимально приблизить населению данный вид помощи. Существует проблем масса. К величайшему сожалению, на сегодняшний день никуда не делись наши проблемы в плане медикаментозного обеспечения, в плане состояние наших лечебных учреждений, но тем не менее мы как-то их пытаемся решать. Сейчас в течение всего этого времени в город поступало большое количество гуманитарной помощи в виде медикаментов, за что я хочу в очередной раз поблагодарить всех людей, которые смогли организовать эту помощь. То есть это жизненно важные препараты, которые используются в основном при проведении хирургических пособий. Эти лекарства они сейчас широко используются в лечебных учреждениях, они имеются во всех больницах. Это растворы, это системы капельницы, это шприцы, перевязочный материал, антисептики. И благодаря этому мы можем лечить пациентов, применяя эти медикаменты. Значит, проблемы какие у нас на сегодняшний день? Это, конечно же, проведение и окончание ремонтных работ там где они начаты это восполнение э, нашего автопарка вы все прекрасно знаете что мы понесли, к великому сожалению, потери достаточно существенные для наших лечебных учреждений. Это укомплектование кадрами медицинских учреждений. Но я надеюсь на то, что наши доктора, наши, меди... наши среднемедицинские работники будут возвращаться, они возвращаются. И вопрос укомплектования кадрами будет снят с повестки дня. До войны у нас лечебную учреждение, значит, врачами у нас было укомплектование, учреждения были укомплектованы на 75 процентов это средний показатель по городу. Но Сейчас из работавших докторов порядка ну 65-70% возвратились, приступили к работе. Медицинскими средними медицинскими работниками на 90% было укомплектов... были укомплектованы лечебные учреждения, они также укомплектованы и сейчас. А единиц транспорта 17% всего было выведено из города в том числе четыре машины скорой помощи. Нам очень повезло в том плане, что Донецкая область получила машины по централизованным поставкам, закупленным Министерством здравоохранения. И в город уже зашли шесть машин новых совершенно, и они очень скоро выйдут на линии. Сейчас идет процесс регистрации машин, но регистрация это дело достаточно продолжительное, вы это знаете. А оно еще осложнено тем, что сейчас областные правоохранительные органы базируются в Мариуполе. Документы на машины уже в МРЭО областном, станция скорой медицинской помощи, это структура передана на областной бюджет. Вы это помните, да? Мы говорили об этом и с 2013 года они финансируются из областного бюджета, поэтому и регистрация этих машин идет областным управлением здравоохранения. Но скоро они должны выйти на линию, и вопрос по возмещению транспортных средств скорой помощи будет снят в последние годы у нас лечебное заведение города получило очень много медицинского оборудования. Есть ли какие-то невосполнимые потери? С большой радостью я могу вам сказать, что, слава Богу, осталось практически дорогостоящее оборудование, все, которое было закуплено, оно все сохранено. Но уж очень оно специфичное. Вот в родильном доме исчезло три пульсоксиметра. Вот благотворители нам уже их поставили. Все то, что в родильном доме, все вот эти замечательные столики с подогревом, лампы, все это сохранено. Рентген оборудование тоже в порядке. Был вывезен и приведен в негодность медицинский инструментарий хирургические наборы. Но ну вот сейчас мы уже дали заявки фирмы. Я надеюсь, что это оборудование, которое мы скоро получим. Работаем тем, что есть. Ну, в принципе, справляемся. Это очень сложный вопрос, потому что мы можем только сказать, какое количество лиц получили медицинскую помощь в лечебных учреждениях за время боевых действий. И то регистрация смертей. Это в соответствии со всеми нормативными документами, действующими на сегодняшний день смертей вследствие огнестрельных ранений, Это удел судебной экспертизы. То есть достоверные данные, регистрация лиц погибших во время боевых действий, это бюро судебной экспертизы, судебно медицинской экспертизы. Да, пожалуйста. Ну, всем тут не секрет, я никому не в Америка, потому что у нас медицина сейчас превратилась в такие бизнес проект что можно посмотреть на здоровье нации, на уменьшение количества нашего населения и продолжительность жизни. Вот. Я хотел задать такой вопрос. Не пора ли бы вам на свои услуги опубликовать прескурант услуг ваших лечебных заведений, в частности в Славянске, поскольку человек такой город, у меня болеет часто. Вот. Я знаю, что ни одной услуги у наших больницах мне не оказали. Просто бесплатно, и, несмотря на нашу конституцию, которую мы все не знаем. Это одна сторона вопроса. И вторая сторона вопроса. Так я сейчас здесь был, когда были военные действия, видел, что оказывались услуги сепаратистов, и очень сильные услуги. Оплачивали ли они свои услуги, так как я это делаю. Перечень услуг, которые лечебные учреждения имеют право оказывать на платной основе, определен постановлением Кабинета министров 1993 года издания. Касаемо, значит, все услуги, которые лечебные учреждения оказывают на платной основе, они, пожалуйста, прескуранты развешены на видных местах и существуют кассы, куда человек вносит деньги. В лечебных учреждениях это ни для кого из пациентов не секрет. Это абсолютно публичная информация. Касаемо оплаты неофициальной, я с вами абсолютно согласна, что во многих моментах это, в общем-то, превращается в вымогательство. И я всегда говорила, говорю и прошу всех, если имеют место, если имеют место случаи вымогательства и требования оплаты услуг, пожалуйста, обращайтесь правоохранительные органы. Обращайтесь, пожалуйста, к администраторам лечебных учреждений, к главным врачам. То есть это наказуемые моменты.